Ассаляму алейкум, здравствуйте, дорогие друзья! С вами Эльдар Шарипов. Я рад приветствовать каждого из вас. Присаживайтесь поудобнее, впереди много интересных блюд. А приготовлю я сегодня маш-шорба, баранина в ореховом соусе и быструю лепешку. А для приготовления маш-шорба нам понадобятся такие ингредиенты. Маш, говяжий фарш, морковь, репчатый лук, чеснок, вода и специи. Мы начнем с овощей. Нарежем полукольцами наш лук. Я думаю, в каждой крымстарской семье хоть один раз готовили этот суп. Этот суп интересен необычным вкусом, так как маш имеет своеобразный вкус. Маш считается бобовая, но на территории Крыма он не произрастает. Его используют в большом количестве в таких странах, как Турция, Болгария, Румыния, страны Азии. Но и крымско-татарская кухня не стала исключением. Этот продукт бобовое вошло и укоренилось в нашей традиционной национальной кухне. И одним из таких блюд является быстрый и насыщенный суп, который очень калорийный, суп, который готовится быстро, суп, который имеет ярко выраженные вкусы, не занимает долгого времени при его приготовлении. Нарезали полукольцами лук, отставим в сторону. Возьмем миску и на крупной терке натрем нашу морковь. Моркови достаточно. И сюда же можно натереть пару зубчиков чеснока. Тоже на крупную терочку. Могу добавить, что маш советуют диетологи для тех людей, кто болеет сахарным диабетом, так как он имеет много полезных веществ, которые способствуют улучшению организма при этой болезни. Отставляем в сторону. Дальше нам понадобится наша кастрюлька. Ставим ее на плиту. Включаем на средний огонь. Добавляем растительное масло. Раскаляем масло. И сейчас мы будем обжаривать поочередно лук, затем морковь и чеснок. Масло раскалилось. Добавляем наш лук. Хорошенько обжарили наш лук, подрумянился. Можно добавлять нашу морковь и чеснок. Хорошенько вымешиваем. Обжарили лук, обжарили морковь, чеснок. Все это соединили в единый такой букет, который уже пахнет. Дальше мы берем наш маш. Он у нас уже заранее промыт. Добавляем его в кастрюлю. Заливаем водой. Ставим на средний огонь. Ждем, пока наша вода будет доходить до кипения. А мы пока займемся приготовлением маленьких фрикаделек. Для этого мы возьмем фарш. В этом супе, так как маш имеет небольшую форму, большие фрикадельки здесь будут непропорционально сочетаться, выглядеть. Из-за этого мы делаем маленькие фрикадельки. Фарш у нас заранее перекручен. Фарш говяжий с добавлением небольшого количества жира, примерно на 800 грамм мякоти, 200 грамм жира. Лепим наши фрикадельки. Хочу рассказать об одной тонкости. Пока маш не разбухнет, не начнет лопаться, мы воду не подсаливаем, так как если заранее подсолить, при раскрытии маша он какую-то часть самого бульона заберет и может процесс перевести к недосолу нашего бульона. Из-за этого мы уже подсолим в конце. Количество фрикаделек можно варьировать. Здесь уже в зависимости
сколько вы хотите их увидеть в своем супе. Размер должен быть небольшой, так как блюдо будет неэстетично выглядеть. В 1 столовую ложку должно поместиться где-то около 3 фрикаделек. Вот такое количество фрикаделек нам хватит на наш объем. Отставим наш лишний фарш. Посмотрим, что у нас здесь получилось. Здесь уже маш потихоньку разваривается. Можем аккуратно по одной погружать наши фрикадельки в суп. Сразу фрикадельки у нас схватились. Доведем наш суп до вкуса. Подсолим, поперчим. Маш не просто используют в супе. Крымские татары еще маш отваривают и потом его смешивают с тушеным мясом. Получается тоже очень вкусно, так как маш, несмотря на то, что это бобовое, это продукт не тяжелый, он не нагружает желудок. Я вам скажу даже, что он пользуется очень большой популярностью среди сыроедов или так называемых вегетарианцев. Универсальный продукт, очень полезный и непривередливый в приготовлении. А пока наш маш-шорба варится, мы приготовим быструю лепешку, которая подойдет для 2 блюд, как и для супа, так и для баранины в ореховом соусе. Для приготовления быстрой лепешки нам понадобится мука, яйцо, соль и вода. Берем полусферу, добавляем в нее муку. Муку мы заранее просеяли. Делаем небольшое углубление. Вбиваем туда 2 яйца. Аккуратненько разобьем желтки. Название лепешки говорит само за себя, так как лепешка готовится очень быстро, тесто примитивное. И эта лепешка способствовала такому приготовлению, когда надо было быстро приготовить какой-либо хлеб. Наши предки замешивали это тесто, ставили тава или чугунную сковородку на печь, быстренько лепили небольшие лепешки, жарили эти лепешки прямо на сковородке с обоих сторон и подавали к столу. Подсолим, чтобы лепешка у нас не была пресной. И вот здесь уже мы можем добавлять воды и равномерно вымешивать наше тесто. Тесто готово. Сформируем его. Аккуратненько отставим ненадолго отстояться. Вернемся к нашему супу. Я думаю, что он как раз уже готов. Проверим наш суп на готовность. Маш уже разбух, раскрылся. Да, пожалуй, он готов. Отключаем. Укладываем суп в касушку. Вот видно, что маш разварился, раскрылся. Фрикадельки наши целые. Добавим бульона. Бульон имеет такой интересный цвет. Цвет этот отдал маш. Он еще невероятно вкусен. Остался последний штрих. Мы подрежем зелень. Петрушка свежая. Нам понадобится всего лишь на 1 порцию. И укропа.
Красиво мы выложим на наш суп. Маш-шорба готов. А следующее наше блюдо – баранина в ореховом соусе. И для этого нам понадобится мякоть баранины, репчатый лук, орехи, для соуса мука, вода и специи. Мы начнем с нарезки лука. Лук нарежем полукольцами. Это блюдо напоминает нам грузинское чахакбили, только чахакбили готовится с курицей, но принцип, я бы сказал, одинаковый. Мы также изначально нарежем сейчас лук, затем мы его обжарим на сковороде, на растительном масле. Потом подготовим нашу баранью мякоть, нарежем небольшими кусочками, протушим, подготовим соус, ставим сковородку на плиту, добавим растительного масла. Масло надо для того, чтобы обжарить лук, а баранина у нас не постная, жирноватая. И наливаем масло ровно столько, для того, чтобы нам хватило обжарить наш лук. Обжарим до золотистой, но не будем жарить его на сильном. На медленном он должен чуть подтушиться, стать мягким, красивым. А пока мы подрежем и подготовим наше мясо. Баранину я советую отрезать такими небольшими кусочками. Баранина вообще очень сочетается с луком, и зачастую мы привыкли дома именно так ее готовить, тушить с луком, добавлять в нее зелень, картофель. Это самое распространенное мясо в нашей крымсарской кухне. Правда, мало кто знает, что помимо баранины раньше мы выращивали верблюдов. Верблюдное мясо также шло в пищу. В редком случае шла конина, потому что все-таки конь больше был для нас как транспорт, а не как животное, которое забивалось и шло в пищу. Лук у нас уже подходит. Сейчас мы будем бросать наше мясо. Хорошенько перемешиваем, обжариваем со всех сторон, даем мясу запечатываться. При жарке мяса самый главный фактор – мясо должно обжариваться на хорошем огне. Потому что если сковорода или казан не довольно хорошо разогрелся, то мясо выпускает свою лишнюю влагу и становится таким, как будто бы подваренным, что способствует дальнейшему его сухости и твердости. Из-за этого мы немножко даже добавили градус и запечатываем мясо. Таким образом в мясе сохраняется сочность. Обжарили его хорошо со всех сторон. Можно на медленный огонь, чтобы оно тихонько подтушивалось. А в это время мы подготовим соус. Для этого нам понадобится миска, мука и вода. Добавляем 1 пиалу муки и разводим нашу муку небольшим количеством воды. Главное нам основу для нашего соуса сделать жидкую, комочков не должно быть. До этого вы уже сами визуально разделите, какое количество вам воды понадобится. В Грузии это блюдо пользуется невероятным спросом. За счет того, что это будет тушиться все в соусе, текстура будет нежная. Для тех, кто не знает, что в состав входит только мука и вода, будут думать, что это сливочный соус. Дальше мы добавляем аккуратно в сковородку, равномерно разливаем, еще раз перемешаем. Вот тут можно добавить уже чуть огня,
потихонечку начинает баранина в соусе тушиться. Сейчас мы наши орехи чуть-чуть разомнем. Аккуратно вот так можно прижать ножом. Вообще для этого дела очень хорошо подходит грецкий орех, но можно использовать также фундук или какие-то другие орехи. Но именно грецкий орех даст интересный оттенок этому блюду. Орех должен чувствоваться, из-за этого мы не перебиваем его в пыль, а аккуратно до средней крошки разобьем. Этого хватит. Добавляем орех в наш соус. Добавляем соль. Добавляем чуть специй. Прованские травы для аромата. И черный молотый перец. Теперь все это мы аккуратно помешаем. Если у вас чуть загущевает, можно в процессе еще добавлять воды, чтобы регулировать этот процесс. Что мы сейчас сделаем. Оставим тушиться на полчаса, и пока наша баранина тушится, мы займемся приготовлением теста, раскатаем лепешки. Тесто подошло. Вот оно даже практически не прилипло у нас, потому что консистенция у него то, что надо. Возьмем немножко на подпыл муки. Сейчас мы разделим его на несколько равных кусочков и аккуратно поделим на равные 4 кусочка. Берем нашу скалку. Сейчас аккуратно делаем такой биточек. Формируем, для того, чтобы у нас при раскатке все было ровно. Раскатываем. Вот такие вот получились лепешки. Вы понимаете, почему она называется быстрая, потому что процесс приготовления быстрый. Дальше мы то же самое делаем со вторым кусочком. Раскатываем. Вообще в давности выпекания хлеба как такового, который мы сегодня привыкли видеть на столах, он отсутствовал, потому что хлеб у нас запекался чуть-чуть по-другому, и он имел в основном круглую форму. Но такой продукт, как лепешки, практически всегда присутствовал на столе. Лепешка чем хороша? Тесто не дрожжевое, а мы все знаем, что именно дрожжи являются теми самыми бактериями, которые не совсем полезны для организма человека. Но, увы, без дрожжей приготовление большого количества хлебобулочных изделий представляется невозможным. Тесто несложное, оно катается не тяжело из-за того, что оно эластичное, оно подкатывается вот так, даже очень быстро. В чем особенность лепешки? Что она даже если черствеет, то она никак не приходит в негодность. И такую лепешку обычно брали в дорогу, такую лепешку брали чубаны, когда уходили на пастбище. Она непривередливая,
хранится долго, и при этом она очень часто спасала путников от голода. И пока мы занимались нашими лепешками, баранина в ореховом соусе у нас готова. Мы отключаем плиту и будем выкладывать наш готовый соус в порционную тарелку. Порцию выложили. Сейчас мы украсим это зеленью. Сюда очень хорошо будет подходить базилик. Такими тоненькими моментами. И можно подчеркнуть, украсив красивыми листиками базилика. Итак, наша баранина в ореховом соусе готова. И мы приступаем к приготовлению лепешки, которая подойдет к обоим этим блюдам. Для этого нам понадобится тоже сковородка. Можно чугунную, но я советую тефлоновую, чтобы тесто ни в коем случае не прилипло. Разогреем сковороду и прям на сухой сковороде обжарим лепешку до готовности с двух сторон. Аккуратненько берем раскатанную лепешку и выкладываем. Толщина у нас примерно полмиллиметра. Для этого понадобится обжарить ее где-то по минутке-полторы на среднем огне. Обжарилась со всех сторон. Одна у нас уже готова. Выложим ее в тарелку и закладываем другую. Как видите, без масла она с двух сторон получается румяная. На вкус она слегка соленоватая, пресноватая, но опять-таки, чем не хлеб, тем более на быструю руку. Дожарили третью лепешку, отключаем плиту. И вот наши лепешки готовы. Они отлично подойдут для двух этих блюд. А сейчас я вам напомню, из каких ингредиентов я это готовил. Маш-шорба. Нарезал лук, крупно натер морковь и чеснок, перемешал и отправил в сторону. Обжарил лук, затем морковь и чеснок. Тщательно перемешал и добавил маш. Налил 1 литр воды. Приготовил шарики из фарша и погрузил в суп. Оставил вариться на 35 минут. Готовый суп выложил в касушку, украсил зеленью. Маш-шорба готов. Баранина в ореховом соусе. Нарезал лук полукольцами, нарезал кубиком мяса, обжарил. Для соуса муку разбавил с водой и добавил в сковороду. Измельчил грецкий орех и добавил в блюдо. Все перемешал. Добавил специи. Оставил тушиться на 30 минут. Выложил в порционную тарелку, украсил базиликом. Баранина в ореховом соусе готова. Быстрая лепешка. Замесил тесто, смешал яйцо, воду и муку, посолил, хорошенько вымесил. Дал тесту отдохнуть на 15 минут. Тесто разделил на равные кусочки и раскатал лепешки. Обжарил с двух сторон по 2 минуты. Быстрая лепешка готова. Спасибо, дорогие друзья, что вы сегодня были со мной. Не ограничивайтесь стандартными рецептами, внесите частичку себя, и ваши блюда будут безупречны. А с вами был Эльдар Шарипов. Приятного аппетита. Аштатле Олсун.